Добрый вечер, дорогие друзья! Артисты, художники, актеры, композиторы, режиссеры. Много-много талантливых людей существует в мире, проживают в Казахстане, наполняют нашу страну одухотворенностью, красотой и гармонией. Но, как всем нам хорошо известно, творческие люди – это самые неорганизованные люди. Они постоянно парят в облаках, некоторые над облаками, а постоянно перемещаются в вихрях собственного вдохновения, полета мысли, полета фантазии. Как же все это обуздать? Конечно, необходим человек-организатор, необходим продюсер. И сегодня мы хотим представить вашему вниманию очень интересного гостя передачи «Избранный», человека, который больше, чем продюсер, больше, чем организатор. Человек, который является душой всех проектов продюсерского центра КС Продакшн, а значит, душой очень многих действительно значимых культурных проектов Казахстана. Встречайте, генеральный директор продюсерского центра КС Продакшн, а также соучредитель школы искусств Карины Сарсеновой и театра «Триумф» Алихан Мусатаев. Добрый вечер, Алихан. Добрый вечер. Здравствуйте. Как это вы нашли время выбраться из череды множества путешествий, огромного количества дел, ради такого проекта и сюда прийти к нам? Ради такого проекта я заранее запланировал свое время, что в это время я должен прийти к вам на передачу. Мне безумно приятно, как вы меня представили, безумно приятно оказаться в этой студии. Не раз наблюдал за вами по ту сторону экрана. Да. Безумно нравятся ваши гости. Потому что на самом деле вы вносите очень большой вклад и в передачу «Избранный», и в передачу «Запредельная», когда она была. Спасибо. А вот как вас на все хватает? Тайм-менеджмент, распределение своего времени, приоритеты. Всегда выставляю то, что необходимо сделать сейчас. Например, по средам проект «Запредельно избранный» снимается. Необходимо, значит, гостей найти в пятницу, для того, чтобы их повести, чтобы они уже могли изначально запланировать свое время, так как все звездные именитые гости, они планируют свое время за неделю вперед. Потом в понедельник напоминаешь, во вторник напоминаешь, так как были ситуации, когда бывают срывы, и во вторник находишь замену, если происходит такой срыв. Поэтому некоторые гости меня недолюбливают вначале, так как они думают: господи, ты такой надоедливый, мы же тебе сказали в пятницу, что мы придем. Ну что ты звонишь нам через каждые 2 дня? Но такова работа, чтобы проект не сорвался, необходимо контролировать и просто-напросто распределять свое время. То, что я сам по себе, наверное, сова, я работаю ночью, я безумно люблю работать ночью, я до 5 до 6 утра работаю. То есть вы обзваниваете по ночам? Нет, я звоню днем, так как, вы знаете, вот это большая проблема для меня, потому что очень сложно звонить днем, потому что я днем больше думаю свои планы вперед, то, что мне нужно будет сделать. На ночь. Необходимо на ночь, да. Что нужно будет скоординировать, что нужно запланировать, кого нужно обзвонить завтра. Вот. Я всегда свои планы делаю днем, ночью обдумываю все конкретно, детализирую в свой блокнот, и уже на следующее утро я начинаю всех обзванивать. Например, заранее планирую. Но приходится, я вынужден работать днем, так как все работают днем. Вот мне не нравится казахстанская система, вообще система, потому что звонишь, когда есть правительственные организации, то ты звонишь им утром. Их на работе нет, потому что они еще не пришли. Ты звонишь им в 2, у них уже обед в 2. Ты звонишь им в 5, когда они просят тебя позвонить в 5, но в 5 они уже ушли домой. Кошмар. И ты думаешь, когда им звонить? Вот у нас часто в госучреждениях вот такая система. Это директора школ, это директора разных заведений, госзаведений. Вечно не найти их на месте. Надо их без 10-2, без 10-5. Вот поэтому, знаете, очень важно и выгодно иметь личные контакты. Вот поэтому личные контакты можно звонить именно в вечернее время, когда они уже дома, и они уже отвечают, они понимают, что это, наверное, не по работе. Тут хоба-на, звонит Алихан Мусатаев. А тут по работе. Да, по работе. Здравствуйте, мне дали то-то контакт. Всегда в Казахстане работают до сих пор теплые контакты. Всегда важно, что ты когда звонишь от кого-то, либо называешь то имя, с кем вы знакомы, из его окружения, тогда он тебе не может просто-напросто отказать. Это очень выгодно. И всегда важно, это, знаете, при поднесении информации. Можно денег в долг попросить таким образом? Да. Я от Бакир звоню. Вот, У меня есть проект, мне нужны деньги. Да, конечно. А кто такая тетя Нина из Тбилиси? Как-то так. Я считаю, что это очень важно, детализировать свои действия. Как вы в этом оказались, Алихан? Вы ведь учились на... Инженера
по нефтехимической промышленности, да. И Крутая вдруг... специальность, Абсолютно. Но, знаете, было так. Я с детства сам по себе разносторонняя личность, и меня всегда тянуло в творчество. Я безумно любил выжигание, художественно. Я любил Я рисовать. даже среди Актерское нефтяников мастерство. устроил. Абсолютно все. Я сам по себе с поселка Жискент, это такой, знаете, шахтерский маленький поселок близ границы России. Я участвовал абсолютно на всех конкурсах. Ни одно мероприятие не проходило без моего участия. Как культурно, так и научно. Я участвовал на конференциях по истории, по праву, занимал призовые места, ездил в республику. И тут, получается, я поступаю в университет. Конечно же, я иду играть КВН. Я думаю, несмотря на то, В Алмате? В Алмате. То есть Несмотря... оттуда вы приехали поступать именно? Да, я приехал сам один, я поступил на грант. Я выбрал техническое не просто так. Это, наверное, знаете, 95% нашего населения, их история схожа с моим. Они все едут поступать техническое только ради гранта. Так как семейное такое финансовое состояние родителей было на тот момент среднее, и у меня учился брат на платном. И мне мама сказала: ну что, сыночек, на тебе мы и отыграемся, хочешь учиться в университете, поступай на Ты грант. должен быть умным, да? Да, поступай на грант. Нет, так сори. Будем ждать Однако год. несправедливо. Я считаю, наоборот, это было справедливо. И считаю, что каждый мужчина должен сначала получить техническое образование. Нужно, не нужно ему, оно, в принципе, по себе даст. И вообще, в принципе, в 16-17 лет невозможно выбрать свою специальность, свое предназначение, так как человек, ребенок, он еще не готов выбрать свою профессию. Не знаю, Это я в 12 лет уже все Это знал. приходит осознанно. Очень редко люди, которые изначально знают и поступают по той сфере деятельности, кем будут они работать в будущем, это очень круто, им повезло, так как происходит гармония. А вообще очень сложно. Мне кажется, в техническом намного легче себя проявить, нежели в творческой Почему? сфере. Смотрите, когда ты поступаешь в технический вуз, все технари, и из них только несколько людей такие вот яркие, как сказать, такие, знаете, выскочки среди серой массы, И сразу видно. сразу замечают. Вот он В будет играть гуманитарии. в КВН, вот он поедет туда-то, вот он будет участвовать в конференции. А когда ты приходишь в академию, либо Жургенева, любую другую, Там и так уже все. Хогвартс, да. И Там там уже ты все не знаешь, бегают. там они просто-напросто, знаете, кто там выделился, кто там лучший. Ну, мне кажется, вот Сарсимбаев. Ну, пусть будет Сарсимбаев. Там даже не смотрят. Там Подождите, уже так вы изначально. оказались в КВНе? Да, я оказался в КВНе. В какой лиге? Нет, я, получается, начал играть за свой институт, как факультет. Я был капитаном команды. Наша команда называлась «Опа-на». Придумал название. Я придумал название. Еще бы. И, получается, меня сразу, когда мы играли между факультетами, меня сразу главный КВНщик нашего политеха заметил. Он говорит: вот это берем в сборную. Меня сразу же пригласили в сборную университета. Мы играли на 1/8 открытой лиги Казахстана. И то, я думаю, это не мое. Я пришел, сказал: ребята, сори, это не мое, так как я не вижу себя дальше в этой команде, так как либо я был в своей команде, капитаном команды, играл во всех миниатюрах, все Ну да. главные как бы реплики были мои, а тут я играю в серую массу, либо там какую-то тучу. Я сказал: сори, ребят. И я, получается, пошел на кинофестиваль Евразия в качестве журналиста, якобы. Я взял свой фотоаппарат, такую маленькую мыльницу, прихожу, и так как я невысокого роста, я нахожусь за толпой. Так подошли прямо к началу, в 7:30. И нас никто не пропускает. Я думаю, ну что, я пришел подмышки нюхать? Я иду к организаторам, говорю: здравствуйте, меня зовут Алихан, я журналист своего университета, мы пишем колонку про звездные новости. Я просто забыл свой пригласительный бейджик, не могли бы вы меня пропустить, взять новый бейджик? Он такой говорит: а вас в списке нет? Я говорю: да, знаю, я сегодня аккредитовался. Мне сказал ваш там руководитель, чтобы я приходил в 7:30 и меня пропустят. Я охранник, ничего не мог сказать: хорошо, проходите. И я так нагло прошел. И вот тогда я понял, что наглость — сестра таланта. Правильно, да. Я прошел нагло на ту красную дорожку, я хожу среди звезд, приехали главные актеры «Бой с тенью». Знаете, это столько мировых, российских и зарубежных звезд, я просто затерялся в этой массе, я просто кайфовал от того, что я нахожусь с ними сейчас на одной тропе. Я хожу к ним, подхожу, задаю вопрос, якобы я журналист, начинаю с ними беседовать, фотографироваться, общаться, сажусь на передние места с Максимом Акбаровым, со всеми такими звездами, типа якобы я звезда. И сижу, и ко мне бы хоть кто-то подошел, сказал: молодой человек, вы кто? Никто, я сделал лицо кирпичом. Я приглашена до гостя. И вот эта вот наглость мне помогла. Я знакомлюсь летом следующего года в поселке у себя в Жискенте с рок-певицей Асем. Она Да, приезжает на день шахтера. Она выступать приедет. Она Да. приезжает выступать, а я... Она уже была тогда востребована, Она уже была известна. звезда звездой. Ее знали, все знали на тот момент. Она прям, знаете, была такой звездой, мега. А я ее не знал, так как я казахстанскую эстраду не переваривал. Я ни одного казахстанского артиста тогда не знал. Это было вот лет 6 назад. И я спрашиваю: это кто? Мне говорят: это Жрок.
Рок-певица 7, как ты можешь не знать? Я говорю, честно, не знаю. А меня попросили быть ведущим. И то я отказывался. Я говорю, ну сколько можно? Говорю, я уже в университете учусь в Алма-Ате. Да не хочу быть ведущим в поселке. Я уже как бы завтра мероприятие, я сценарий не видел. Только куда звездность поймал такую типа. А сам просто лень была. Приехал я с Европы, только прилетел. И я себя неважно чувствовал. И мне директор Дома культуры сама звонит лично, говорит, Алихан, ты столько лет был ведущим, но неужели тебе будет трудно провести еще одно мероприятие? Я говорю, знаете, нет. Ну вот, тогда приезжай. Я говорю, хорошо, я приеду. Я пришел за 2 часа до мероприятия, взял сценарий, посмотрел и начал вести. Тут Асема приходит и говорит, а где наша гримерная? А где горячий чай? И потому что они а я их понимаю, почему себя вели. Просто сейчас представляю Асему, которая такая очень простая, добренькая, и тут она как звезда заходит. Нет, а я объясню, почему так она себя повела. Потому что они прилетели в Усть-Каменогорск, а от Усть-Каменогорска до моего поселка 5,5 часов езды. И у нас дорога вот такая, вот, серпантинная, и американские горки. Это Артисты, невозможно. герои, да. Я удивляюсь, как они вышли. Они приехали прям к моменту, когда они должны были выступать. Их должны были привезти за 4-5 часов, чтобы они могли передохнуть. Это, представляете, сколько в аэропорту? Я их понял, что они хотят горячего чая, и хотят просто сесть. А тут элементарно даже стула нет, и нет этих чаев. И она спрашивает, а где чай? Я их прекрасно понимал на тот момент, но то, как она это сказала, мне тоже немного было обидно. Я сказал, сори, а где ваш менеджер? Иди и спрашивайте, что вы с меня. Мне скажите, кто вы такая, чтобы я вас представил на сцене. Она говорит, молодой человек, а как вы со мной разговариваете? Вы не знали, кто к вам приехал? Мне сказали, что приедут 3 девушки и 1 мужчина, артисты. Вот такая у нас была организация. Она такая, говорит, пипец. И после она, опять же, из-за того, что она очень такая умная и лояльная, она подошла ко мне, давай не будем ругаться, меня зовут Асем. Я говорю, очень приятно, Алихан. Я вышел за коридор в интернет, в Google, кто такая Асем. Я читаю ее биографию, закончила в ГИК, там ледниковый период, озвучила того персонажа. Я думаю, ничего себе, такая личность, я себя так нагло с ней веду. Пришел снова такой, здравствуйте, Асем. Снова так, знаете, так вот с ней вот прям так хорошенько поговорили. И она сказала, а ты мне понравился, говорит, ты такой, говорит, как нужно. Говорит, в такое время нагло, в такое время ты очень добрый, на самом деле ты очень классный. Говорит, дай мне свой телефон. Та-дан. Я дал свой телефон, спустя полгода она мне позвонила и предложила работать сразу же. Кем? Менеджером ее. Она тогда еще не вступала в продюсерский центр, и спустя месяц от этой нашей встречи ее пригласили в прекрасный продюсерский центр, который только открывался, KS Production. Да в вы 2012 что? году. И Никогда не слышал, что за... Вот, и тогда я организовал как раз в детском доме такой, знаете, благотворительный концерт, и мне сказала Асем, а давай мы пригласим Карину Сарсенову, вас и артистов. Она только набрала таких талантливых артистов с консерватории и с академии. Я говорю, о, давайте. Ну ты с ней встреться, хорошо? Вот телефон. Но я сейчас спрошу сначала, можно ли дать ее телефон тебе? Я говорю, все хорошо. Тогда я и не знал. А я позвонил, алло, Карина Рашидовна, здравствуйте. Давайте встретимся в Анна-Марии, в чудесном кофейне. Мы встретились, приходит Карина Рашидовна, приходит Марка. И я говорю, вот такой-то благотворительный проект, мне нужна такая-то сумма, чтобы купить торты, чтобы купить фруктов, детям подарок. Она говорит, хорошо, для торта, для детей, все, возьмите. Карина Рашидовна взяла вас с подноготной к себе, и вас, и Асем меня даже не советовала. Она просто сказала, что у меня есть такой-то мальчик, я с кем работаю, но вы посмотрите сами, потому как она вот человек такой лояльный, она никогда не навязана. Она говорит, я могу вас познакомить, а там уже решайте сами. А когда Асем мне сказала, вот так и так мне предлагают контракт, я сказал, конечно, подписывай Асем, ты не переживай. Как бы я рад, что я попал в эту семью творческую, я безумно рад, что благодаря вот этой семье, то, что у нас прекрасный, шикарный руководитель Карина Рашидовна, то, что благодаря ее образованию психолога, она поняла меня, она чувствует меня, и она дает мне расти. И я рад, то, что именно благодаря вот этому центру, ребятам нашим я вырос как личность. Алихан, хорошо, такой интенсивный рост, да, такой вот целеустремленный, мощный. Резкий. Что дальше? Вот уже знаете, генеральный директор. Что дальше? А сейчас проектов очень много. В принципе, на этом не останавливаемся. Вот то, какой объем работы сейчас мы производим, меня это безумно радует, и мне это нравится. Извините, вы сейчас о чем будете заботиться? О своей личной карьере, чтобы еще куда-то дальше прыгнуть? Либо уже тащить те проекты, которые на вас? Мне безумно нравится, что я уже стал генеральным директором. Это, знаете, такое совместное детище. Я буду стараться и радоваться, продолжать это дело, и в то же время я, конечно, параллельно буду расти еще и в других направлениях. Да? Меня это не останавливает. Карина Рашидовна всегда говорит то, что я рада, что ты будешь расти в разных направлениях. Да, конечно. Это дело в приоритете. Я всегда знаю, что в разных направлениях это где? Это творчество, но в разных направлениях. Если кино, например, мне это интересно, кино, да, то там быть там, креативным продюсером этого фильма, еще что-то. Но мы снимаем фильмы. В рамках КС?
Не только, если меня пригласят, то я с удовольствием поучаствую. Но то, что, опять же, зачем мне идти куда-то еще, когда мы этим продакшеном все производим? Чем отличается наш продюсерский центр? В других продюсерских центрах они этого не могут этим похвастаться. У них есть только съемки клипов. Максимум телевизионной передачи, куда их приглашают. У нас театральные постановки, у нас спектакли, у нас международные гастроли, у нас фильмы, у нас короткометражки, у нас абсолютно все, у нас артисты, у нас концерты, мы на всех концертных площадках, я уже все увидел, все посмотрел. За 25 лет, вот сколько мне 25 лет, я, знаете, увидел столько площадок, я объехал уже 24 страны. Из них, можно сказать, 7-8 стран благодаря продюсерскому центру, благодаря этим поездкам. У нас столько проектов, столько сотрудничеств, я даже вижу себя, конечно же, и в рамках продакшна, и вне рамках, если пригласят нас, то и даже я буду заинтересован продвигать наш продакшн, потому что мне безумно, это, знаете, это стало не как работа, это стало как семья. Вот я безумно рад, что хобби переросла в работу. Вот до этого, скажу вам честно, 2 года назад у меня были такие вот ломки, можно сказать, переходного возраста. Я тогда не понимал. Мне хотелось какого-то нового роста, мне хотелось отдельно посмотреть, что я смогу вне продакшна. Слишком все гладко, слишком все хорошо идет. А что я смогу? А потом, когда я проанализировал, когда была у нас долгая беседа с Кариной Рашидовной, я сам по себе думал... Да, я тут появился в продакшне. Я подумал, а куда я хочу уходить? А куда идти-то? У меня были предложения, не буду врать, меня приглашали на телеканалы, снимались казахстанские фильмы, меня приглашали туда работать. Когда мы на клипах работаем с разными режиссерами, то, когда они видят, как я работаю быстро, когда я исполняю обязанности нескольких людей одновременно, мне не страшно быть там, быстро убраться, либо подмести, либо помыть пол, и тут же принеси покомандовать, и тут же финансы распределить. Они говорят, боже, ты заменяешь нескольких людей, пошли работать на кино. Но я понимаю, что это кино малобюджетное, оно займет целых 1,5 месяца работы, я получу что? Опыт. Этот же опыт я получаю и здесь. Такой же объем работы, такой же проекты, но я еще выполняю другие проекты. И мне важно лучше реализовать несколько проектов одновременно и качественных проектов. А лучше сделать несколько паспортов, Алихан. То есть с разными фамилиями и именами. И для чего? Вы пришли на проект. Итак, значит, исполнительный продюсер этот, генеральный продюсер этот, пам-пам-пам-пам-пам-пам. И вот и оклады всех вам, представьте. Вот это, я понимаю, подход. Естественно, если происходит одно дело оклад, а другое дело процент заработка. Процент, конечно. Ребята, зарабатывайте, и будет вам дополнительные бонусы. Хорошо. Кто? Вот вы режиссер театра, пожалуйста, ставьте такую постановку, чтобы народ валил валом. Алихан, а вот вы занимаетесь организацией театральных постановок. Если Антон весь там в режиссуре, в актерской игре, но расскажите, как вот мюзиклы организовывать в Казахстане? Это сложно, легко? На самом деле, знаете, кажется очень сложно, но, к сожалению, и очень легко, потому что если команда слажена, в принципе, работать, и когда уже наработан один механизм, то это очень хорошо. Например, если взять наши мюзиклы, это мы не можем сравнить себя мюзиклами из Нью-Йорка либо Москвы, потому что у нас нет такого объема людей, сколько есть там. Но мы своими возможностями делаем качественный продукт для казахстанского рынка. И то, как мы работаем здесь, это важно здесь, знаете, услышать, что хочет человек. У нас есть режиссер, у нас есть сценарист, у нас есть актеры, и мы даже понимая и слыша их то, что они хотят, я просто это воспроизвожу. Здесь очень важно уметь слышать и уметь преподносить вовремя то, что нужно для них, для их работы. Понимаете, здесь контактировать с декораторами, контактировать с звукорежиссерами. Но главное, здесь всегда важно, опять же, дисциплина и детализация твоих действий совместно с режиссером. Здесь всегда важно работать вместе, потому что я не могу придумать план, потому что режиссер – это человек, как вы сказали, это человек искусства. Он сейчас на эмоциях. И я должен услышать и понять, и принять его таким, и просто действовать уже по его руководству. Я уже здесь исполнитель режиссера, потому что мне важно, чтобы он работал в комфорте и получал то, что он хочет получить. А мы уже от своих возможностей предоставляем то, что мы можем ему предоставить. Все. Рисуется такая сцена. Режиссер весь в эмоциях, заглядывает генеральный директор Алихан Мустай, говорит, так, ну что, режиссерский план готов? Такой стул летит, Алихан, хоба, дверь закрыл, стул в дверь. А теперь? Готов план? Ну, примерно так у нас и происходит. Знаете, всегда момент бывает терок, когда ты притираешься к человеку, но после, когда ты видишь результаты других проектов, когда ты уже время от времени они улучшаются, ты уже зарабатываешь, и ты знаешь, что человек это тебе делает профессионально, и ты понимаешь, что все эти эмоции это просто необходимо. Благодаря этому мы растем, благодаря этому мы притираемся. Я не видел ни одну компанию, ни один проект, где бы не было каких-то терок, либо не было эмоциональных срывов. Это бывает и у меня, это бывает и у других людей. И это очень хорошо, то что люди могут себя показать такие, какие они есть. Потому что, значит, мы являемся одной платформой, семьей, где мы можем показать себя и с такой стороны, и с такой стороны. Ну, потом мы принимаем. Правильно перебинтованные ходим. Так ничего, я тебя не сильно приложила, да? Ну ничего, заживет. Куча шрамов. Ага. Хорошо. Куда расти продакшену дальше?
Ой, России еще много куда. Мы планируем сейчас снимать фильмы. Да. Мы будем снимать не только короткометражки, мы будем снимать полные метры. Сейчас, например, мы ждем долгожданный наш фильм «Хранители пути», который действительно, я уверен, что этот фильм будет нового уровня для Казахстана, так как один тизер, это не трейлер, это просто тизер, когда я показываю всем кинорежиссерам, актерам, да, людям не из творчества, они говорят: офигеть, это же мировой уровень. Один тизер, они вызывают такие эмоции, которые ни один фильм казахстанский уже готовый триллер не вызывает, только качество. А здесь смонтирован, знаете, буквально для нашего главного спонсора, чтобы он мог утвердить проект. Был это смонтирован этот ролик. И я даже не представляю, что будет в итоге. Я рад, что сейчас в связи с этой, знаете, коррупция, вот то, что мы всегда говорим, да, она есть в Казахстане, была и будет. То, что у нас тоже этот инцидент произошел, это хорошо. Мы набили себе шишки и стали умнее. Теперь мы будем понимать, с кем работать, с кем нет и как работать. Это был наш первый проект. На всех первых проектах люди набивают себе очень много шишек. И то, что мы набили за 4 года этих шишек, это говорит о том, что проект получится просто высококачественный. А следующий проект еще мега классный. У нас уже есть планы не только в плане фильмов и короткометражек, у нас есть уже планы на новые спектакли, на моноспектакли, на выход на российский рынок. Мы потому что не только хотим акцентироваться на местном рынке, это хорошо, но мы даже акцентируем на российский рынок, так как произведение и сценарий Карины Шитиной, когда она рассказывает те идеи, это меня интригует, это меня цепляет, потому что я сам по себе киноман. Я очень люблю фильмы. Я когда вижу сюжеты, которые меня интересуют не просто там поверхность, а именно глубина, вот психологический анализ того или иного персонажа, я думаю, если взялся бы классный актер, тот, который бы взялся бы за эту роль, и который знала бы вся страна, то сразу посмотрели бы, как у нас в Казахстане рассуждают. Если сейчас малоизвестно, они даже не обратят. Неважно, проект качественный, некачественный, они его не заметят. Потому что у нас везде есть друг, брат, сват. Жаке, Маке, там, Алике. У нас это работает. У нас нет, они не смотрят на качество. Даже посмотрим, давайте, на те фильмы, которые сейчас выходят. Да, год за годом казахстанское кино растет. Но что мы видим? Если проект некачественный, но снял его хороший друг, мы какую рецензию получим? Шикардосную. Что он говорит? Ребята, тут такой фильм сняли, я советую вам сходить. Пока у нас не появится настоящих кинокритиков, кинообозревателей, людей, которые будут высказывать кино, несмотря на Но у нас, отношения вы людей. считаете, нет, да, таких вот объективных кинокритиков? Знаете, у нас есть там, вот, например, мне нравится Борецкий. Борецкий, Мне нравится Каримов. Карим. Почему нам необходимы такие рецензии? Это вызывает конкуренцию. Потому что он будет всех конкурировать, а это вызывает стимул производить лучшее качество. А у нас нет человека, кто бы нас бы тыкал бы по носу, а продукт-то не. Вы видите, зачастую же, согласитесь, у нас и не только в кино, и в шоу-бизнесе, деньги и талант – это разные люди. Есть такое. Но есть люди, которые борются за то, чтобы и деньги, и талант были воедино. Как бы вот найти, чтобы вот эти деньги дошли до таланта. И плюс еще какой-то профессионализм к этому. Вот, согласен. Вот это понимаете, вот сложно. Если искать, то мы найдем. Мы всегда стараемся видеть во всем минусы. Вот проблема в том, что мы всегда стараемся смотреть на негативную Давайте, сторону. нет, плюсы, конечно, есть. Есть, но к тому, чтобы выявить эти минусы и превратить их потом в плюсы. Конечно. Вот, Это даже, с этим же все. Понимаете, даже как человек. Человек, чтобы стать хорошим и понять свои сильные стороны, ему необходимо понять свои слабые стороны, а потом превратить свои слабые в сильные стороны. То же самое здесь. Ну, вот поэтому мы и говорим о минусах. Любой артист, даже, вот, знаете, вот, не умеющий даже петь, да, вот мы возьмем мировых артистов, они не умели вначале петь, а в конце в итоге мы увидим то, какие они оперные арии выдают, что это благодаря их таланту, их трудолюбию. И это главное – вера. Вера продюсера, вера организатора, что можно сделать. Но вера и трудолюбие, вот, это два вот. Хорошо, как вы думаете, в чем главный вот изъян, если все-таки о минусах, которые надо перевести в плюсы? Казахстанского шоу-бизнеса? Да. Ментальность. Ментальность. Ну, ментальность, давайте конкретнее. Что у нас, например, смотрите, берем какую вот сферу артистов музыкальных? ну, допустим, кино. Берем кино. Давайте возьмем кино. Вопрос еще раз. Что нужно сделать, чтобы у нас получился качественный продукт? Бюджет. Да. У нас нет нужной аудитории. Вот то, что говорил на этой программе Фархат Абдраимов, я с ним согласен, потому что те вопросы, которые задавали вы, я и поинтересовался во время гримерки с ним. Мне был интересный вопрос. Я говорю, почему у нас до сих пор не снимают кино? У нас такие живописные природы, у нас такой экстерьер, который просто-напросто другие города и страны могут позавидовать нашим горам и нашим лесам. Я говорю, почему мы не можем снять фильм «Выживший»? В первую очередь прокатная история, потому что 17 конечно, миллионов аудитория. это мало. Да, но почему бы не снять фильм для СНГ? Необходимо привлекать СНГшных режиссеров, СНГшных актеров для того, чтобы мы могли их прокат. Вы прекрасно понимаете, опять же, прокатное дело. То, что наш фильм казахстанского продукта, если не будут задействованы те или иные персонажи тех стран, его не возьмут. Хорошо, хорошо. Допустим, берем, ну, как это и делается и в России, когда, допустим, тот же Тихий-Дон, да, снимали, когда уже брали лица из Европы или из Голливуда, чтобы это каталось там.
Почему бы не соединить этот проект и все-таки не запустить нормальный я согласен, продукт? Но для начала я бы хотел для начала, чтобы кто-то создал бы хороший качественный продукт казахстанского кино для наших 17 миллионов. У нас еще нет такого фильма сейчас, за последние 6 лет, то, которым мы гордились бы, то, которым мы хотели бы. У нас не будет комедии, потому что комедии, вроде бы это сложный жанр, но в то же время он до того избит, до того одни и те же шутки. Ты приходишь на каждое кино, такое ощущение, что смотришь одно и то же кино. Тарас, Ракетир. Я Тарас, мне не понравился, к сожалению. Почему? А Ракетир, это когда был снят? В 2002-м? Прошло 14 лет. И мы до сих пор, смотрите... И после этого сколько Хан Сатаев поснимал? И до сих пор, как не снимал? Поснимал. Да. И до сих пор, понимаете, вот в чем проблема. Я еще был школьником, там 5 класс, когда вышел Ракетир, Саян, да, главный герой. И мы до сих пор отголоски прошлого. Какой фильм самый классный казахстанский? Ракетир. Тот артист, который есть на телевидении, востребован тем народом, который его смотрит. Вот. Что нужно сделать? Поднимать народ или что? Телевидение должно не идти на поводу населения. Я понимаю, это рейтинги. Но если бы был бы какой-то кодекс между всеми телеканалами, чтобы они сказали бы, давайте сделаем так. МС Салубек не пройдет. Да, какой-то процент... будет у нас специально какой-то пласт такой времени. Критерии качества должны быть, да? Для той бизнеса, как вы знаете, там, например, вечернее время с 9 до 10, когда все дома телевизор смотрят, может покрутиться какие-то казахстанские топ-песни для души, там, 10, там, немножко только, а остальное все, чтобы было критерии качества. Алихан, а как вы считаете, вот такая проблема, когда человек берется совершенно не за свое дело? Сейчас какой-то тренд. Певцы снимают фильмы. Да, фильмы получаются, буквально ниже плинтуса. Знаете, вот я с вами полностью согласен. Зачем это делать? Я понимаю, когда в человеке есть желание делать что-то хорошо, но для этого он не проходит определенную, знаете, период обучения, так сказать. Да. Для того, чтобы снимать полный метр, мне кажется, необходимо хотя бы снять себе сам, как режиссер, клипы. Да, сначала. Сам, как режиссер, снять короткометражку. Снять фильмы, не коммерческие, но снять фильмы для аудитории в Ютубе, посмотреть, какие будут отзывы у человека. Классно, не классно. Но нет, все же метятся сразу. Я буду режиссером. Алихан, а что же делать? Где выход? Что вы предложите? Знаете, поменять свое отношение к кино. Сделать лучше не коммерческий фильм, но сделать качественный продукт для того, чтобы люди оценили качество. Поверьте, появятся те люди, которые оценят фильм. И тем самым вот эта небольшая аудитория зрителей, которая полюбит фильм, это будет мощнейшей такой самой рекламой, именно сарафанное радио. Потому что есть такие фильмы, знаете, короткометражки, которые не показаны в кинотеатрах, но когда начинают люди репостить, говорить об этом фильме, все начинают интересоваться, и спустя год на это нужно время. Через год-полтора этот фильм до того растиражирован по интернету, что он популярнее любого другого фильма, и все начинают говорить, писать в комментариях, почему этот фильм не показывают, почему мы не знаем, а будет ли продолжение. Вот, нужно просто-напросто подумать. Вы хотите заработать, понимаете, вот ко мне понравился, не помню, кто это сказал, ты приходишь в творчество для чего? Либо заработать, либо ты приходишь для того, чтобы заниматься творчеством. Это главный вопрос перед каждым творческим человеком, который приходит в творчество. Он должен сам себе задать на этот вопрос. И если для бизнеса, у меня нет к тебе вопросов, я не могу тебе ничего сказать, потому что ты пришел работать, заниматься творчеством как бизнесом и делать любой продукт, лишь бы его продать. Хорошо, это твой выбор. И я не могу, навязывать свое мнение, потому что у каждого из нас свое мнение на этот счет. Просто он должен для себя дать творчество может быть коммерчески успешным? Может быть. Почему этого не бывает? Творчество может быть, оно абсолютно... Не, знаете, для нашей казахстанской реалии, в принципе, наши творческие артисты, они успешны. У нас есть площадки, но у нас нет финансов почему-то для наших артистов. Давайте возьмем, рассмотрим другие Хорошо, варианты. Подождите, то есть у нас нет финансов у публики именно? Пойти на дорогой концерт? Да, вот то же самое с отношением к кино. Они говорят, ой, это же наши. Будут бесплатно на площади, они придут. Будут платно, они вот так вот... Ну вот что произошло. Вот как появился Ким Ки-дук? Знаете, да, этого режиссера? Нет, не знаю. Да бросьте его, что самое известное. Весна, лето, осень, зима, натянутая тетива. Он, короче... Чей режиссер? Казахстанский? Корейский. Корейский? Я тоже не знаю. Очень знаменитый режиссер, Спасибо, лауреат очень много премий. Да. Смысл в том, что он теперь снимает по 2 фильма в 3 года. И он стабильно снимает, он не может остановиться, он снимает. Как это сделали? В Корее зажали американское кино. Сказали, снимайте свое. И вот среди всего вот этого вот дела появился Ким Ки-дук, который из огромного количества фильмов, и он стал мировым режиссером.
резко стал мировым. Вот. Я с вами полностью согласен, понимаете? Когда нас тоже так зажмут, люди не перестанут ходить в кино. Люди будут хотеть кино, у нас других развлечений нет. Те люди, которые не любят ходить в клубы, в ресторан, они будут ходить в кино, будут продолжать периодически, и это мы будем навязывать в свое казахстанское кино, и тем самым, возможно, появится конкуренция между режиссерами, чтобы попасть. Понимаете, если будет кинотеатр критерий, вот тот самый, возможно, такие кимкидуки появятся и у нас. Как вот в Узбекистане то же самое. Только узбекское кино. То же самое в Индии, только индийское кино. Вы бы видели, я когда прилетел в Индию, я пошел в индийский кинотеатр. Перед каждым фильмом у них звучит гимн страны. Все подрываются, все встают. Как красиво. Я думаю, боже, что это такое? Никто не убивают. Я тоже встал, так, руку поставил. Смотрю, руку они не кладут, так, руку опустил. Постоял, минуты 2 гимн попели. После того, когда начался фильм, когда выходит тот или иной главный герой фильма, там вышел Салман Хан. Это вторая часть, там, «Тигр Джи» фильм. Вы не представляете, он так срывает свою маску, и весь зал начинает орать, топать, кричать, свистеть. Прям, это был такой взрыв эмоций. То, как они встречают своего актера, даже вот это патриотизм, да. Да, почему даже сейчас, 70 лет прошло, как отменили касты, они все еще вот верят в эти касты и вот так вот живут по вот этим вот устоям сари. Их никто не заставляет одевать свои национальные одежды. Сари, это уже все давно отменено. Среди них есть уже молодые. Но они дают дань полностью своему, знаете, каким-то корням. У нас такого нет. Мы говорим про патриотизм, но мы про псевдопатриотизм говорим. Да. У нас нет патриотизма на самом-то деле. У нас никто не ходит на казахских костюмах. Мы даже не знаем, как на самом деле должны выглядеть казахские костюмы. То, что мы видим в школе всю жизнь, тюбетейка и жилетка, либо какой-то чапан на тебя накинули, а я посмотрел казахское ханство. Там нет таких костюмов, как мы носим всю жизнь на всех тоях типа казахские. Там меха, там такие шикарные костюмы наши предки носили, что такое сейчас никто не носит. Я после этого фильма до того загорелся, я бы хотел себе такой себе шубу из волка, такой, знаете, с такими какими-то этническими узорами и ходить так, потому что это действительно красиво. Но у нас нет такого патриотизма, как есть в других странах. Потому что на самом деле мы когда... Вот казахский язык, возьмем тему с казахским языком, это для меня больная тема. Я не говорю совершенственно на казахском языке, к сожалению, хотя мой папа только на казахском и болтает. Странно, что я не научился этому. Но когда мне кто-то говорит, знаете, вот так вот, ты почему? И утыкает меня вот так носом, у меня вызывает обратное желание вообще не говорить так. А есть люди, когда едут в такси, такие, знаете, классные агашки, они мне говорят, ты на казахском не разговариваешь? И он со мной начинает на русском, и он, знаете, такие притчи мне приводит пример, такие истории, что мне после этого становится самому стыдно, и мне хочется разговаривать на казахском языке. Вот это я понимаю, когда тебя поучают с добротой. С добротой, да. Ты чувствуешь отношение к нему. Не вот это унижение, а отношение. Вот тогда хочется смотреть, тогда хочется учить казахский язык. Вот если все люди были... У нас в Казахстане люди зажатые. Они доброжелательные, они все гостеприимные, но они закрытые. У нас никогда никто не открывается на самом деле. Они не позитивны, они не радуются почему-то. Вот приходишь ты к ним в гости, они типа улыбаются, они говорят, заходи, попей чаю, налью чаю, сами думают, все, попей и уходи. У нас своих проблем хватает. Вот я не знаю, это у нас своя такая специфика своей страны, но я надеюсь, что как только люди станут действительно добрее друг к другу, у нас все поменяется. В первую очередь нужно быть открытым и признать, что у нас ментально мы страдаем. Потому что вот этот устой наш. Но все-таки двойные стандарты, Алихан. Везде эти двойные стандарты. То, что мы пытаемся белой скатертью прикрыть. Я говорю, если бы это было действительно от души, а не то, как положено. И вот все мы пытаемся прикрыть вместо того, чтобы говорить открыто. Тогда бы и было это все чисто сердечно. А я скажу почему. Потому что сами люди боятся. Хотел сказать, я недавно тоже прочитал книгу Ермека Турсунова, мне понравилось в одном высказывании. Так не высказывание, а его мысли. То, что раньше, когда были аксакалы, люди слушали их. Они потому что несли, вот знаете, такую мощь в своих словах. Мудрость. Мудрость, все прислушались. Сейчас же таких аксакалов у нас нет. Редко встретишь. Сейчас каждый такси, считая себя аксакалом, несет такую пругу, что ты думаешь, боже, вроде бы столько лет вы прожили, а ничему не научились. Да, в том-то и смысл, да, что вот и старость, а где же мудрость? Да, вот и поэтому вот эта вот проблема у нас. Алихан, современной молодежи, вот, и молодое поколение, и такого среднего возраста, как мы с Антоном, бич – это проблема одиночества. В Великобритании создали Министерство одиночества. И назначен министр одиночества, потому что 9 миллионов одиноких людей уже в Великобритании. И такие министерства, по-моему, есть и в Америке, и в каких-то других странах. В чем причина одиночества
в современном мире мы же все время общаемся друг с другом. Виртуальные сети, кинотеатры, в театр пошел. Во-первых, виртуальные сети, я считаю, что ты там неестественно, что там ты теряешь свое я, и ты сделаешь себя таким, какой ты хотел бы видеть себя на самом деле. Да? Ты создаешь какой-то образ. Да, ты играешь там. Вот как актеры играют, говорят, жизнь так, да, вот театры, мы все в ней актеры. А по поводу одиночества, возможно, потому что они сами себе это навязывают, что они одиноки. На самом деле, в принципе, каждый человек, он не одинок. Даже вот иногда бывает так, я буду говорить про себя, потому что у меня тоже бывают такие моменты, когда у меня такое ощущение, что мне кажется, я одинок. Столько общаюсь, столько разных проектов, столько всего, и думаю, мне так одиноко, хочется одному погулять. А потом я понимаю, что в этом одиночестве я слышу свой внутренний голос, я тогда понимаю, чего я хочу. Если мы всегда будем стараться, чтобы кто-то с нами всегда был, либо еще что-то, ну, это было бы глупо. Мне кажется, одинокие люди – это люди, которые не знают, чего они хотят от жизни. Как только он примет свои сильные, слабые стороны, он поймет, что он не одинок, потому что у него появится окружение, когда будут, не знаете, идеи совпадать. Либо это будет в вокале, либо это будет в футболе, либо это будет в других иных деятельностях. Вот мне нравится по поводу, знаете, мне когда говорят про дружбу, я, к сожалению, в такую сильную прям дружбу не верю. Не знаю почему. Вот как высказывание, да, друг – это на душа в двух телах. Нет. Вот мы в школе дружим тесно. Проходит школа, и абсолютно меняется стиль жизни, меняется мышление, и ты начинаешь поступаешь в университет. Тут в университет общаешься с новыми людьми. Люди, кто поступил в технический, у них абсолютно другой круг общения. У меня уже другой круг общения. И так, когда наша жизнь раскидывает в разные стороны, мы находим тех людей, кто нам близок по мышлению. Если человек кто-то отстает уже там внизу, нам не хочется как бы застревать, потому что он тебя тянет вниз. И нам хочется всегда расти. И мне кажется, вот у нас есть приятели хорошие, у нас есть люди, которые нас готовы выслушать, у нас есть люди, которые всегда готовы тебе помочь. Вот я не знаю, как их назвать. Мне кажется, вот их можно назвать друзьями, а вот лучший друг дать какое-то другое определение. То же самое, как слово «успех». Но невозможно сказать человека, этот успешный сейчас, а завтра, если он какой-то появится, знаете, какая-то подножка, и он там, проект будет его неуспешным, все, он неуспешный теперь человек. Вот все как завуалировано, я бы какие-то другие понятия им дал бы, чтобы человек может успешно называть себя только тогда, когда он достигает каких-то определенных критериев, мне кажется. Там, знаете, в семейном состоянии так должно быть, в личном должно быть так. Это уже посмертно надо присуждать. Да. По общему просто оценке. Да, вот. Все, он был успешный. Какой зритель театра современного в Казахстане и театра мюзикла? Абсолютно разный зритель, это абсолютно разный. Это может быть и школьник, это может быть взрослый, это зависит от его уровня подготовленности. Потому что я могу прийти на тот спектакль, я могу понять, мой же друг пришел вместе со мной, он может не понять, скажет, фу, что за чушь. Вот мы ходили на спектакль, например, то же самое, да, возьмем «Мой маленький Оскар». Марьяна вот играет Покровская. Безумно мне понравился. Я ходил 2 раза. Я вышел оттуда в шоке от того, что второй раз я понял все по-другому уже. Я пришел домой, я нашел эту пьесу, я прочитал всю пьесу, я нашел французский фильм, я пересмотрел фильм. Вот такое впечатление это оставило для меня. Мой друг сказал, господи, все поплакали, чему мы туда пришли? Порыдать, что ли? И так в жизни все плохо. Я говорю, наоборот, благодаря вот этим спектаклям ты до того чувствуешь эту эмоцию одиночества, и ты не хочешь быть таким, ты начинаешь просто-напросто радоваться жизни и находить больше плюсов. Алихан, вы руководите самым крупным продюсерским центром в Казахстане, который занимается огромным количеством проектов фактически в каждой сфере деятельности в искусстве. Но все творческие люди, они такие разные, такие непредсказуемые, такие эмоциональные. Ничего, что я на вас все намахиваю, да? Такие талантливые, такие, в общем, желающие, чтобы ими восхищались, да? Но как вы умудряетесь все это связать в один коллектив? Ну, здесь уже зависит от воспитания. Всегда зависит от того, что нужно разделять работу, личные отношения личным отношениям и их воспитание. Если они пришли и подписали контракт, то они должны понимать, что это работа. Мы вызываем их только тогда, когда у нас есть проект. Когда есть проект, у нас есть, это значит, обязательства по договору. Мы руководствуемся только по договору. Сори, ты подписал контракт, у тебя есть такие обязательства, выполняй. Нет штрафных санкций. И все. Понимаете, мне нравится то, что... И вот с одной стороны это хорошо, и с другой стороны
плохо, это как палка двух концов. Вообще вся жизнь – это палка двух концов. Вся жизнь. Вот когда ты привыкаешь к людям и становишься с ними чуть ближе как друг, они начинают этим пользоваться. А с другой стороны, без вот этой дружбы ты не будешь их понимать, они будут с тобой неискренни. Да. Они будут стараться при тебе быть одним, на самом деле делать другое. И вот найти этот баланс – это очень сложно. Я думаю, сейчас мы с нашими артистами мы нашли этот баланс. Когда мы можем открыто сказать, я не могу поучаствовать там или ином, потому что то-то, то-то, то-то. Я пойму, если эта причина действительно весомая, мы вместе с моим главным руководителем, все равно я не один в этом продакшене. У меня есть выше меня человек, и это вы, Карина Рашитовна. И нечего все на меня спихивать, да? И мы вместе решаем, обсуждаем и понимаем, буду участвовать, не буду участвовать. И всегда понимаем, оштрафовать или не оштрафовать. Понимаете, это всегда вот... Иногда бывает дело принципа, целях воспитания, которое необходимо для других артистов. Сейчас у нас новые проекты, куда расти. В музыкальном плане мы сейчас хотим расти в новых направлениях, набирать новые проекты, коммерческие проекты, брать артистов, которые будут успешны в коммерции. Это, знаете, объединить, как вы сказали, мы постараемся объединить вот творчество, профессионализм и коммерцию воедино. Возьмем, знаете, многих артистов, ту же самую Лару Фабиан. Такой фирмач, господи, такой вокал. Так она живет в этих своих композициях. Она же коммерчески успешна. Да. Потому что есть талант, душа и профессионализм, а главное финансовая поддержка. Мне кажется, что за чем следит в первую очередь продюсер. Я видел массу коллективов, которые стильно одеты, стильные клипы. Они четко придерживаются какой-то позиции, и радостно читать их интервью, потому что ты понимаешь, о чем вообще все их творчество. И ты видишь рядом коллектив существует на сцене более 20 лет, у него есть свой слушатель, но клип на клип не похож. И не от того, что это разножанрость, разносторонняя какая-то одаренность. Нет, просто голимая эклектика. Они не знают, что они говорят, потому что они то зациклены на одном, то на другом и так далее. И нет человека, который их как-то группирует, выравнивает и ведет их стиль в то, что делается с соседним коллективом. И Согласен. мне кажется, это как раз-таки заслуга продюсера. Да. Он человек со стороны, и он смотрит, что будет естся зрителям, и как выглядит этот коллектив. Вообще, мне кажется, иногда артистам нужно запретить разговаривать. Давать интервью. Потому что у нас многие артисты до сих пор, будучи на сцене 5, 7, 8 лет, они до сих пор не научились давать интервью. Они до сих пор не знают, как руководствоваться той или иной ситуацией. Они не задают какой-то вопрос с прошлого клипа, они уже не знают, что сказать. У них вечно страх. Можно, нельзя сказать. А если я что-то не скажу? А если то? А если это? Пока не научатся руководствовать, пока не поймут, вот, человек должен быть импровизом. Он должен понимать, что можно. Изначально это все обсуждается. Вот, опять же, всегда должен продюсер и артист разговаривать, что он может делать, что он может говорить, что он не может. Финансовую тему он не может разглашать, поэтому это всегда вопрос такой, знаете, щепетильный. Девушкам намного проще, они должны улыбнуться, поехидничать, сказать, а знаете, финансы, может спросить мой продюсер. Все. И журналисту будет приятно с ней общаться, потому что она еще играет, она еще флиртует. Понимаете, когда девушка, для этого она и девушка, она должна с журналистами флиртовать, она должна им нравиться. Ее должны всех хотеть, не только как артиста, но и как девушку. Тогда у нее будет публика бешеная. Вот это все зависит от ее внутренней подачи, вы сказали правильно. Это харизма. И до сих пор никто не может сказать, что такое харизма, и откуда она берется, и как ее, знаете, наработать. Ее невозможно. Либо она есть, либо ее нет. Бывает так артисты... Не, бывает, ее надо раскрыть. Возможно, да. Вот помогает как раз-таки вот как вы, персонажи актерского мастерства, которые научат профессионала, как это действительно раскрыть себе. Иногда, может быть, даже научить их актерскому мастерству, чтобы они даже играли, включили персонажа того или иного артиста, как многие артисты это и делают. Да? На сцене полуголые, в жизни полностью закрытые. На сцене они играют роль того, кого зритель хочет видеть. Меня иногда удивляет то, что у нас до сих пор существует слово «яд». Ребят, 21 век. У нас до сих пор, когда спросишь, что тебе нравится, либо на кого ты хочешь равняться, ты никогда не услышишь человека, кто из Казахстана. Они всегда будут равняться на Стива Джобса, на основателя Adidas, вот кого-то вот зарубежных, кого не читают бесконечно во всех шаблонных книгах про успех. Давайте, поскольку вот у нас сегодня гость передачи молодой человек, у которого вся жизнь впереди, много планов к свершению. Нет. Алихан, вы очень яркий, обаятельный, умный, талантливый, харизматичный молодой человек. Я знаю, что тут вы отбиваетесь то метлой, то битой от толп девушек, которые на вас набрасываются со всех сторон. Как быть счастливым в личной жизни? Как выстраивать гармоничные отношения? Вот в вашем возрасте. Знаете, вот
Мы уже не будем Меднева, обсыпанного песком слушать, да, вот, да. В этом направлении, это, наверное, очень, как бы, я в этом плане не советчик, но я поделюсь своим опытом личным. Например, сейчас у меня есть девушка, с кем мы встречались 5 лет назад. Изначально у нас были бесконечные разрывы только потому, что мы не могли друг друга услышать то, что мы хотим. Когда нам что-то не нравится, вот мне особенно, когда не нравится, я об этом говорю. И я говорю это в жесткой форме, потому что я понял, что я также и с родителями начал замечать. Я потом просто переанализировал вот эти 2 года, когда у меня был перерыв между нею, и были такие краткосрочные отношения с другими девушками, я понял, что на самом деле я понял свою ошибку, то, что я не слышал то, что она хочет. Я хотел от нее, но не хотел изменяться сам. И когда я это понял, я полностью сейчас мы переосмыслили, и когда мы сейчас воссоединились, сейчас у нас уже 2 месяца, у нас такая идиллия, и даже когда мы с вами, мы даже с ней когда там зацепимся, я понимаю, что я на вот эту уже цепку не обращаю внимания, я просто делаю вид следующим звонком, что делаешь? И я просто понимаю, что не нужно обращать на такие мелочи вещи и акцентрировать свое внимание. Просто нужно принять. Если ты принимаешь человека, то ты принимаешь его всецело, и со всеми плюсами и минусами. Но невозможно человека изменить. Вот сколько бы мы ни говорили, человека можно поменять. Да, можно поменять уже, когда появится новая ячейка общества, семья, и тогда ты заходишь со своими принципами и вы обсуждаете эти принципы, какие у вас будут. На какие уступки вы идете. А так сказать, знаешь, если вы сейчас встречаетесь, я хочу, чтобы ты изменился. Ну, сори, завтра она будет с другим встречаться. Она будет каждый раз как пластилин меняться. Я считаю, что это неправильно, потому что человек теряет свое «я». А для меня всегда было важно, чтобы человек имел наличие своего характера. Если есть характер, знаешь, есть в этом человеке стержень, чтобы и развиваться, и меняться, и все остальное. И главное, человек должен быть для меня важно, он должен быть умным. Вам огромное спасибо за ваше участие в культурной жизни Казахстана, за то, что вы есть, за то, что вы растете, совершенствуетесь, любите жизнь, за то, что мы с вами работаем вместе, за вашу креативность, чувство юмора, доброту. Я никогда не забуду, как Алихан, когда в каждую из 4 стран ездит, он там не забывает меня и выбирает мне украшения. С такой теплотой, с такой любовью, все вот это. Я одно из украшений, которое вы мне подарили из Индии, привезли, одела, и Галина Щербакова, моя подруга, подошла и говорит: ох ты, это откуда? Положила руку, и я говорю: это вот Алихан подарил. Она говорит: слушай, в нем столько положительной энергии, говорит, с такой любовью подарено, носи его. Вот, спасибо вам огромное, Алихан. Я желаю вам крепкого здоровья. Я желаю вам, чтобы у вас всегда только увеличивалось ваше жизнелюбие, и чтобы жизнь вокруг вас выстраивалась таким образом, чтобы ваше жизнелюбие крепло. Блестяще желаю вам преодолевать все препятствия, чтобы вы были счастливы и в личной жизни, и в профессиональном становлении, чтобы ваши близкие, родные люди, и близкие люди, и мы все, и ваши любимая девушка, родители, родственники, друзья, приятели, как можно дольше были рядом с вами. И желаю, чтобы у вас всегда были такие же крепкие нервы, глубокое понимание и широкая, радостная, искренняя улыбка. Спасибо большое. Да, и скажу проще. Неиссякаемого жизнелюбия, которое у вас и так есть. Спасибо огромное. Я тоже хотел бы поблагодарить вас. Во-первых, сказать огромное спасибо, что пригласили сегодня меня. Во-вторых, я хотел бы сказать, действительно, это благодаря продюсерскому центру «Я расту». Я получил какие-то определенные знания, базу знаний у себя дома, от своих родителей, но большую часть профессиональных навыков я получил в продюсерском центре благодаря вам. Я всегда говорил, что именно люди, которые находятся рядом с собой, ты заряжаешься ими. И я всегда говорил, что люди, которые рядом, ты должен на них равняться. Это была для меня сестра. Потом это стала Карина Рашитовна. Мне всегда интересно наблюдать за ее действиями, и мне важно то, что она всегда рискует. Она рискует и делает свое дело. Мне понравилось высказывание вашего дедушки. Если это твой путь, делай. Не смотри ни на кого. Делай. Один человек будет, кому это будет нравиться, уже не просто так ты сделал это дело, появился человек, который просто радуется тому, что ты сделал, и действительно получает этот в кайф. А когда я вижу положительные отзывы от наших мюзиклов, от наших спектаклей, когда люди приходят и говорят: спасибо вам большое за передачу, за те проекты, то, что мы делаем, за концерты, выступления наших артистов, тура на 7. Я получаю, что мы делаем это не просто так, и это действительно кого-то радует, то, за что мы боремся, то, что мы дарим людям вот этот кусочек счастья, чтобы они могли быть похожими на кого-то, они на них равняются. А здесь приложили мы с вами руку. Мне безумно приятно то, что вы поверили 19-летнего студента, дали возможность расти, и я расту здесь сейчас, сижу на этом кресле в качестве избранного гостя этой передачи, и я безумно рад этому. И как можно не радоваться и быть нежизнерадостным, когда все твои желания и мечты, которые были в детстве, воплощаются в реальность год за годом. И я хотел бы пожелать каждому телезрителю это верить, любить и мечтать.
Современная жизнь – это быстро несущийся, головокружительный, стремительный поток перемен. И он полностью соответствует уровню развития человечества, того временного этапа, промежутка, в котором мы с вами находимся. Дело в том, что в душе у каждого из нас находится много талантов. И если вы позволите себе отнестись с уважением к вашей личности, если вы позволите себе хоть чуть-чуть, но открыть каждый свой талант, вы не будете чувствовать, что время вашей жизни проходит зря. Оно будет наполнять вас, но не истощать. И еще, пожалуйста, любите ту землю, на которой вы родились, любите и уважайте ту страну, в которой вы живете. Потому что мы можем получить в свою жизнь любовь, доброту и счастье только тогда, когда сами будем любить, быть добрыми и причинять счастье. Слушайте отечественных музыкантов, смотрите отечественное кино, ходите в наши театры, и через ваше доброе позитивное внимание, через вашу положительную критику мир искусства в нашей стране с каждым днем будет становиться все лучше. Оставайтесь с нами. Спасибо.